угля дает, а? Стоим все. ДТП стоим. На Сыктывкар, на Киров. Стоим на Сыктывкар. Блять! Приглашена к нам в студию. Этот человек занимается много какими проблемами, онкологией в том числе. Да сука ты ебаный в рот, блядь! Добрый день. Я сегодня... Они вообще перестают ездить на спортбайках по городу на мотоциклах. Им уже неинтересно вообще. Им совсем это не интересно. Да? Более того, они понимают степень рисков и опасностей. Да. Потому что, да, безусловно, не застрахован и на треке. Но в 95 случаях из 100... Блин, ты вообще что ли? Я тебе говорю, стой! Нашелся нельзя, блин! Вообще. Есть контакт. Вот идиоты, блядь, идиот. Так, стену. Центральный дом 48 сделано. Щелкает, что мы сделали. Ебать. Красава, блядь. О, боже мой, авария какая! Ира, я перезвоню. Хорошо. Ага. По-любому зайду, я ж кажу, бо чого. Йопсіль драний, передо мною п'яний.